29 січня відбулася чергова 43-я сесія Жовтоводської міської ради. Серед інших питань розглядалися питання про визначення місць продажу алкогольної та тютюнової продукції. Суть питання полягала в забороні торгівлі алкогольними та тютюновими виробами в торгівельних закладах, що знаходяться ближче ніж 100 метрів від навчальних закладів. Таких закладів у місті 24 одиниці. Проблема действительно есть в городе. То, что курят наши дети, при том с очень раннего возраста, уже в 10 лет они стоят и курят эти сигареты. Я с вами согласна, что они могут купить их где угодно. Вот, но это здоровье наших детей, и как-то мы должны о, о нем э, ну, должны это предотвратить. И кроме того, согласно действующему законодательству, городская власть должна определить места продажи, должна определить места продажи алкогольных и табачных изделий. На сегодняшний день такого решения в принципе у нас городского совета нет. Вот. Поэтому ну, были обращения у нас и с администрации президента, и облсовета, и прокуратуры, ну и так дальше. Много было обращений, чтобы мы все-таки приняли какое-то решение. Потому что на сегодняшний день решения городского совета, где торговать алкоголем и табаком, нет. Вот. Кроме этого, по поводу админ протоколов, да, есть недобросовестные э э и собственники, и продавцы, которые нарушают действующие законодательства и продают детям э эти э товары. И ну, за прошлый год, конечно, очень сложно поймать всех за руку. Только пять протоколов, админ протоколов были составлены. Три человека лишены лицензии. Если раньше для получения лицензии предприниматель обращался к нам, мы его визировали, мы подтверждали то, что объект соответствует лицензионным условиям, то сейчас эту норму закона исключили, и они едут напрямую в областную налоговую миндоходов и э, там получают лицензию. То есть контроля со стороны нашей за получением лицензии сейчас отсутствует. Мы этот вопрос поднимали на совещаниях, которые по этому вопросу проводились э, в обл. администрации, чтобы все-таки вернуть, чтобы э, городская власть могла как-то участвовать в получении лицензий э, предпринимателям на торговлю алкоголем и табаком. Я с вами согласна, что сюда, конечно, надо включить и слабоалкогольные напитки, потому что дети в основном алкоголь не покупают, покупают слабоалкогольные напитки. Это всякие там тоники, это всякие это пиво. Вот посмотрите, молодежь наша пьет это пиво, ну как воду и считает, что это все нормально, хотя это не нормально, потому что да, это это не нормально, это здоровье наших детей и это перспективе здоровья нашей нации, если дети Дети с такого возраста начинают пить и курить, поэтому это как-то нужно урегулировать. Те объекты, по поводу вопроса объектов, которые открыли, согласно этого решения, э, написано, что э, ну, все стационарные объекты, они будут работать, которые введены уже в эксплуатацию, работают сейчас. А малые архитектурные формы, да, те, которые меньше 100 метров, на сегодняшний день это 24 э, киоска попадает. Вот, которая попадает под действие этого решения. А те, которые и большие магазины, и стационарные объекты и перспективой будут строиться, то при строительстве их сразу, если будет принято это решение, будут предупреждать, что есть такое решение, когда вы строитесь, то вы знаете, что алкоголь и табак, если возле школы вы строите объект, вы не имеете права торговать, торгуйте другими товарами. Вот. вопрос о том, что будут закрываться объекты, он не стоит. Он стоит, вопрос стоит только в том, чтобы что вы меняете ассортимент, либо совсем меняете, либо решаете как-то по-другому этот вопрос. Сносить никто эти киоски не будет, будет предложено просто поменять ассортимент. Я вообще-то хочу сказать, что я за поддержку предпринимательства и частных предпринимателей, но не в этом случае. Молодец. Я скажу почему. Значить, прежде всего, у нас на комісії цього вопросу немає і очень жаль. Здесь йде ссылка така, беручи до уваги висновок Дніпропетровського обласного відділення Антимонопольного комітету України Номер 4284 з метою формування в суспільстві здорового способу життя, зниження рівня вживання алкогольних напоїв та тютюнових виробів, обмеження доступу до них дітей. Значить... Я считаю, что если под боком возле школы продаются вот эти все изделия, а лайкам проще всего привезти пиво и все остальное. Тут продал и тут побежал. Значит, этого не должно быть. Не должно быть. Но также меня интересует на не меньше 100 метров. А если будут предлагать 110 метров, 120, тогда будем разрешать ставить или как этот вопрос? Не, вы предлагайте, давайте 200-300. Вот я хочу сказать, что, чтобы не было Тут такого. То есть нам Вопрос, надо написать, что в каждом конкретном случае, смотри, а лучше пусть будут пряники, шоколад, конфеты и все остальное, и сок. Получается, мы чем больше ужесточим закон, тем тяжелее человеку работать, и тем больше потом найдется вымогателей, которые с этого частного предпринимателя начнут выбивать деньги. Вот и все. То есть мы создаем массу всяких заковырок, чтобы любой пришел инспектор, пожарник, там, ну кто угодно. И этого частного предпринимателя да, доил по полной программе. Вот и все. И говорит он, я ж ничего лишнего, вот закон говорит да. о том. То есть и мы создаем еще дополнительное... Если не торгуешь этим, тебя никто не дает. Конечно, а если не торгуешь, если люди этим занимались десяток лет, мы просто говорим, а ты теперь не торгуй этим, ты торгуй одеялами. А он не знает, как ими торговать. Он всю жизнь, там, или 10 лет, он зарабатывал... Нельзя ни в коем случае ставить. Вот молодежь спивается, и мы будто сейчас решим этот вопрос. Если мы ущемим какого-то частного предпринимателя, мы все вопросы эти решим, да не решим мы их. С чего-то надо начать. Ну мы начали. Вот смотрите, мы боролись с алкоголем, был 21 магазин, торговал круглые сутки. Мы говорим, нужно бороться с пьянкой. Нужно не давать людям покупать спиртное. Мы лишили права торговли нашего частного предпринимателя. На сегодняшний день, кто торгует круглые сутки в городе? Кто торгует круглые сутки, продает детям, взрослым, ночью продает пиво, сигареты. Кто-то у депутатов спросил, нужно круглые Ник сутки торговать. Никто. А теперь никто. А, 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 если еще а, не шагу, а, они, а, они очень не торгуют. А, с 11 вечера до 7 утра они не торгуют. Заедут. А ТБ торгует в летнее время круглые сутки. А алкоголем и табаком они не торгуют. А если мы рассматриваем этот вопрос, то я думаю, что это решение принимать нельзя, но вопрос с контроля снимать нельзя. Давайте его рассмотрим в двух аспектах. Во-первых, что касается города, давайте, наверное, обратимся, У нас есть с вами, собственно говоря, наши коммунальные заклады УСВИТ, это э, МИСКО, да, значит, э, есть родительские комитеты, давайте не сбрасываться, со вот эти вещи, пускай будет какой-то контроль, давайте мы его организуем, контроль за продажу. почему, что никто из педагогов, я не знаю, вот, э, есть, э, Владимир Васильевич, вот не хочу лично его упрекать, но вы руководитель лицея. Я не думаю, что нет лицеистов, которые не курят. Не ваш адрес камень, поймите меня. Я думаю, что знают и остальные руководители учебных заведений, что стоят дети на определенном расстоянии, в подъездах или где-то рядом с учебным заведением и курят. Проводятся, наверное, проводятся беседы какие-то с ними. То есть привлекаются к этим делам родительские комитета, А выясняют, где покупались эти вещи. Почему вот эти торговые точки потом не ставят на контроль и отследить с помощью милиции и так далее? Но в конце концов эти вещи должны наказываться. А написать, что через 100 метров, извините, критерии. Вы что, планируете рулеткой бегать, замерять эти, эти точки? Что значит 100? А 100 метров и 1 сантиметр. Это нормально. А 99,9? Ну, то есть, понимаете, это сама абсурдная постановка вопроса. Может быть и не абсурдная, но метраж – это абсурдная постановка вопроса. Не должно, в принципе, быть осуществляться продажа несовершеннолетним. И за это дело должно быть суровейшее наказание. И давайте поставим вопрос в принципе на контроль. А не прессовать предпринимателей, которые осуществляют эту деятельность. Если он нормальный предприниматель, продавцы у него нормальные, пускай торгуют где хочет. А если он ненормальный, то он ненормальный будет везде. Спасибо. Звучала фраза для того, чтобы у детей перед глазами не маячили вот эта выставка этих сигарет, пива, там, алкоголя реклама, и всего остального, да. которые именно в этом киоске, реклама, понимаете? Реклама. Чтобы это реклама не было, спасибо за подсказку. Чтобы не шел вот паристичный громадянин, ему все равно, да, да любитель, перецепился через киоск и стоит там пьет. Еще сверху и под ноги сколько говорим за грязь в городе, все равно наши дорогие горожане, я прошел там и покидал все, понимаете? А магазин, о котором вы говорите, все-таки он закрыт, туда еще надо зайти. И магазин это все-таки не киоск, извините меня, где все выставлено на всеобщее обозрение на той крошечной стеночке. Иди любуйся, покупай там э, синенькие ЛД там или какие-то, или не синенькие, в твердой мягкой упаковке, все на выбор. Так что я согласна с Людмилой Алексеевной. Татьяна Алексеевна, что, извините меня, дети должны видеть перед собой в первую очередь там конфеты, там печенье и сок, а не сигареты слабоалкогольные и алкогольные. У нас вот это решение, это больше декларация. Мы, депутаты, городской совет должны заявить, что мы против того, что возле школ торгуют спиртными сигаретами, что дети это видят. Культуры пока, извини меня, мы не про детскую говорим а про взрослую. Вот он купил пиво, выпил и тут же же бросил возле школы. Вот о чем речь. Тут нет такого, что завтра будем сносить все эти, которые не в 100 метрах, заведения питейные возле школ и детских садиков. Тут не об этом идет речь. Идет речь о том, что при выдаче новых документов для магазинов, киосков, все, учитывается это. Есть решение сессии не ближе 100 метров. Идет вопрос о том, что надо сейчас отследить эту возможность, посмотреть, что там делается. Вы его прочитайте. Вот. Нету тут такого, что завтра мы запретили. Ну, вопрос, я считаю, он э, нужен. Просто мы должны заявить о своем отношении. Мы депутаты. Все. Кто за то, чтобы данное решение принять, в целом прошу голосовать. За проголосували 13 депутатів. Можливо, для прийняття рішення не вистачило голосів відсутніх депутатів. На сесію з'явилося лише 23 з 41 народних обранців. Нас в залі сказали двадцять 22-24 чоловіка. Анімайте, я не можу зрозуміти. Я прошу протокольне записати поручення нашої регламентної комісії, щоб вона узнала. где э, депутаты, те, которые сегодня нет, понимаете? Получается, что мы тут сидим в зале, нас интересует э, бюджетный вопрос, а никого не интересует из тех, кто отсутствует. Извините, ни отопление в городе, ни крыша, как вы сказали, ни питание наших детей, ни освещение, это их не интересует. И на следующей сессии, чтобы вам доложила регламентная комиссия, где вот те отсутствующие вот, сегодня при принятии такого важного вопроса для города.